Давным-давно жила на свете пожилая пара. Жили они в маленькой лачуге на опушке леса. Жили мирно и счастливо, вот только детей у них не было. Однажды старая леди решила замесить тесто. Ее супруг, зайдя на кухню, спросил: «Дорогая, что ты сегодня готовишь?» «О, дорогой, я решила сегодня приготовить пряничного человечка». Раскатав тесто, женщина вырезала из него пряничного человечка. Она засунула его в печь и стала ждать, пока он испечется. Вскоре вся кухня наполнилась ароматом печенья, и старая леди надела свои прихватки-рукавицы и вынула пряничного человечка из печи. Настало время украсить его. Она сделала ему глазки из изюма и миленький носик из сладкого дрожжа. Из воздушного крема она сделала ему волосы и костюмчик. И, наконец, вишенки стали пуговицами на его курточке. Она взглянула на свое творение и сказала: «Мой пряничный человечек так прекрасен, но, кажется, чего-то в нем не хватает». Женщина взглянула на него еще раз и... его ротик. Я забыла сделать ему ротик. Она нарисовала клубничным джемом рот на лице пряничного человечка. «О да, теперь ты настоящий пряничный человечек». И тут пряничный человечек заговорил. «Спасибо!» «Но как это возможно? Ты разговариваешь?» Пряничный человечек вдруг вскочил на ноги и стал бегать по кухне. Да, а еще я умею бегать. Пряничный человечек прыгнул с кухонного стола на стул, а затем на землю и быстро выбежал через кухонную дверь в сад. «Вернись! Вернись!» — закричала женщина. Но пряничный человечек крикнул ей на бегу: Да-да, беги так быстро, как только можешь, но никто не сможет меня поймать, потому что я пряничный человечек. Женщина выбежала в сад и пустилась вдогонку за пряничным человечком. Ее муж выглянул из окошка и, увидев убегающую жену, крикнул ей: Эй, куда ты бежишь?» Женщина ответила ему на бегу: Мой пряничный человечек убежал, я пытаюсь поймать его. Муж потерял дар речи, а жена бежала, что есть сил. Но пряничный человечек был так скор, что невозможно было его поймать. Вскоре пряничный человечек оказался рядом с фермой. Его увидела пасущаяся на лужайке корова. «Му, что за чудесное печенье!» Корова тоже пустилась в погоню за пряничным человечком. «Подожди, мне нужно съесть тебя!» Да, беги так быстро, как только можешь. Старая леди тоже пыталась поймать меня, но никто не может меня поймать, потому что я пряничный человечек. Старая женщина и корова бежали вслед за пряничным человечком и не могли поймать его. Тут его заметила свинья. Пряничный человечек, как раз как я люблю. Подожди, мне нужно поймать тебя. Пряничный человечек ответил свинье на бегу. Да, беги так быстро, как только можешь. Старая леди и корова тоже пытаются поймать меня, но никто не может этого сделать, потому что я пряничный человечек. Так они и бежали. Впереди пряничный человечек, за ним старая леди, корова и свинья. Тут пряничного человечка заметила курица. «Ко-ко-ко, это лучший обед для меня! Ко-ко-ко!» И курица посеменила за человечком. «Как бы долго ты ни бежал, пряничный человечек, я все равно поймаю тебя! Ко-ко-ко!» Да-да, беги так быстро, как только можешь. Старая леди, корова и свинья не смогли поймать меня. И ты тоже не сможешь. Никто не сможет, потому что я пряничный человечек. Так они продолжали бежать. Пряничный человечек, за ним старая леди, корова, свинья и курица. Но пряничный человечек становился от них все дальше и дальше. Он был очень рад и гордился собой. Я самый прекрасный и быстрый пряничный человечек на свете. Да, это я. Никто не может поймать меня, потому что я пряничный человечек.
Тут пряничный человечек увидел, что перед ним река. Он остановился, потому что знал, что от реки он растает. О, что же теперь? Теперь старая леди, корова, свинья и курица были совсем близко. И тут из-за дерева выскользнул лис. Я умею плавать. Если хочешь, я помогу тебе. Пряничный человечек призадумался. Ну что, если ты съешь меня? Тебе не нужно волноваться. Я не буду есть тебя, а только переправлю тебя на другой берег. Пряничный человечек поверил хитрому лису и прыгнул ему на хвост, схватившись за него так сильно, как только мог. Лис прыгнул в реку и поплыл. Тем временем старая леди, корова, свинья и курица подбежали к берегу реки и увидели, как пряничный человечек переплывает реку вместе с лисом. Они беспомощно смотрели, как те удаляются из виду, зная, что не смогут поймать пряничного человечка. Река становилась все глубже, и вода стала подниматься. Эй, лис, держи хвост повыше, я почти промок. Садись на мою спину, так надежнее. Пряничный человечек забрался на спину лису, они проплыли еще немного, и река стала еще глубже. Спина лиса стала погружаться в воду. Почему бы тебе не прыгнуть мне на голову? Это же намного выше. Да, так ты не промокнешь. Пряничный человечек взобрался лису на голову. Тут хитрый лис погрузил голову глубже в воду. Вода слишком высоко. Почему бы тебе не взобраться ко мне на нос? Он выше. Тогда пряничный человечек взобрался к лису на нос, и они уже почти подплыли к берегу, когда хитрый лис подбросил пряничного человечка носом в воздух и раскрыл свою пасть. Пряничный человечек уже должен был упасть в пасть к лису, а тот должен был съесть его. Но не тут-то было. Пока пряничный человечек был в воздухе, мимо как раз пролетал ворон. Он схватил клювом пряничного человечка, а лис так и остался стоять с открытой пастью. Пряничный человечек подождал, пока ворон улетит подальше, а потом спросил: А вороны едят печенье? Да! Но когда ворон раскрыл клюв, чтобы ответить, пряничный человечек выпал из него и побежал дальше, так быстро, как только мог. Да, беги-беги так быстро, как только можешь. Старая леди, корова, свинья, курица, лис и ворон пытались меня поймать. Но никто не может меня поймать, потому что я пряничный человечек. Пряничный человечек бежал без устали и никогда не останавливался. И если однажды мимо вас будет пробегать пряничный человечек, не пытайтесь поймать его, потому что он пряничный человечек, и никто не в силах его поймать. Однажды, когда лес ярко сиял, маленькая Чепи и ее друг Медвежонок дули на листья, пытаясь заставить их двигаться по земле. О, я победил! Я победил! Подожди-ка, мой друг Медвежонок. Наши листья летели рядом и приземлились в одном месте. Смотри! А, да. Ну, значит, мы оба победили. Да! Ту-ту! Чепи любила проводить время со своим другом Медвежонком. Всякий раз, когда они были голодны, они шли к ее родителям и вместе лакомились чудесными лесными плодами, потому что семья Чепи жила в этом лесу вместе с животными уже много веков. Настолько, что даже их соседями были жираф и лев. В один из дней обнимания деревьев маленькая Чепи отправилась на прогулку в лес. Она услышала чей-то плач. Пока она обнимала каждое дерево, которое ей встречалось, большое или маленькое. Она осторожно пошла туда, откуда доносился звук. И, наконец, увидела плачущего ребенка.
Я принесла тебе приветствие леса и ветра. А? Ты кто такая? И что значит хоу? Все здесь мой дом, и это как мы приветствуем. Хоу! Ты живешь в лесу? Да, меня зовут Чепи. Так а как тебя зовут? Коко. Но мне совсем не нравится мое имя. Коко! Как красиво! Коко на нашем лесном языке означает «звездные ночи». Правда? Конечно! Мое имя тоже происходит от феи с блестящими крыльями. Слушай, феечка с блестящими крыльями, я потерялся здесь. Я путешествовал по лесу с семьей, но я не могу их найти. Я уверен, они повсюду меня обыскались. Можешь помочь мне? Уаки-гуки! Что? Это значит «конечно». Конечно, я помогу. Никто не знает этот лес лучше, чем я. Чепи и Коко пошли по густому лесу. Как ты ходишь без ботинок? У тебя ноги не болят? Ботинки? Что это? Как у меня, видишь? Чтобы не получить занозу в ступню. А, ты говоришь про покопаки. Мы, лесная семья, не носим покопаки в день обнимания деревьев, потому что наши ноги лучшие друзья земли. Коко был очень впечатлен жизнью своей новой подруги. Как и Чепи, он стал обнимать деревья на ходу. Однако, через какое-то время перед ними появилась черная пантера. Это пантера! Бежим! Пока Коко в страхе пытался залезть на дерево, Чепи смеялась над ним. Чего ты ждешь, Чепи? Беги, или она тебя поймает! Чепи спокойно пошла к пантере. Что-то прошептав ей, она обняла пантеру, а затем забралась ей на спину. Коко не мог поверить своим глазам. Пантера Муна поможет нам, Коко. Мы вместе быстрее найдем твою семью. Коко трусливыми шагами подошел к пантере Муне. Муна поцеловала Коко в щеку. «Когда захочешь остановиться, просто крикни «Пакуна!». На спине пантеры Чепи и Коко двигались так быстро, что жуки, мимо которых они пробегали, от ветра переворачивались вверх тормашками. Острый слух Чепи уловил мелодию, когда пантера Муна мчалась по заросшей диким плющом лесной тропе. Я услышала фай-фай. Нам нужно притормозить. Пакуна! Пантера Муна медленно остановилась. Что значит фай-фай? Фай-фай значит мелодия на языке леса. Когда Чепи и Коко тихо шли, они увидели перед собой гигантского медведя. Это... Да, медведь. Нет, это моя губная гармошка. Губная гармошка? Что это? Музыкальный инструмент в медвежьих лапах. Он с помощью него делает мелодию, то есть фай-фай. Мои родители могут быть где-то рядом, Чепи. Чепи подошла к гигантскому медведю и спросила его, где он нашел эту губную гармошку. Медведь сказал, что он нашел ее по дороге к болоту. Мы должны идти к Бати-Бати, Коко. Ну давай же. Что? Оу, тебе нужно выучить язык леса, Коко. Чепи и Коко быстро взобрались на пантеру Муну и отправились в путь к болоту, а именно к Бати-Бати. Вскоре Коко услышал крики родителей. «На помощь! Кто-нибудь!» Помогите! Пожалуйста, помогите нам! Это голоса моих мамы и папы. Нам надо спешить. Наконец пантера Муна доставила их к краю болота. Мама и папа Коко действительно были там, но болото засасывало их. Мама! Папа! Коко! Нет, Коко! У тебя за спиной пантера! Не беспокойся, мы поможем вам! Чепи увидела друга обезьяну, с любопытством наблюдавшего за ними с верхушки дерева. Хоу,
Мэй-Мэй, можешь мне бросить длинную мапаю? Она попросила у него длинную и прочную лиану. Что значит мапая? Обезьяна дала свою самую крепкую лиану Чеппи. Пантера Муна, Чеппи и Коко схватили один конец этой лианы и бросили другой конец родителям Коко в болото. И с большим усилием они вытащили их из болота. Коко тут же обнял своих родителей. Я так боялся, что никогда больше не увижу вас. С другой стороны, Чеппи была очень рада увидеть эту семью снова вместе. Разве ты нас не познакомишь со своей странной подругой, Коко? Она не странная. Она фея со сверкающими крыльями. Друг, который ладит с животными и может говорить на лесном языке. Я очень рада познакомиться с вами. Я надеюсь, мы еще увидимся. Не забудь надеть свои пака-пака в следующий раз. Чеппи запрыгнула на пантеру Муну и скрылась из виду. Пока, Коко, то есть звездные ночи. Когда Коко покинул лес со своей семьей, его мысли все еще были в этом заколдованном лесу. Когда он вернулся домой и вошел в свою комнату, он подошел к столу и записал в дневнике слова, которые он выучил на языке леса. Потому что он понял, что выучить другой язык значит узнать другие жизни. Ой,